Мне очень просто после То это плохо, очень. да? Я хочу спросить у профессора, кашель с точки зрения врача, это плюс или Бывает минус? по-разному. Дело в том, что кашель может быть бесполезным симптомом, кашель может быть защитой, кашель может быть симптомом, осложняющим другое заболевание. Но тем не менее, при простуде, когда организм пытается откашлять... Простуда обычно это кашель, при котором раздражаются кашлевые рецепторы. Вирус воздействует на клетку, клетка выделяет разные вещества, вещества провоцируют вот этот кашель, и возникает один из видов кашля.